На конкурс дети читают стихи Новиков Илья, 7 лет. Автор Роберт Рождественский. Стих «Человеку надо мало». Человеку надо мало после грома тишину. Голубой клочок тумана, жизнь одну и смерть одну. Утром свежую газету с человечеством родство. И всего одну планету, Землю только и всего. И межзвездную дорогу, да мечту о скоростях. Это в сущности немного, это в общем-то пустяк. Невеликая награда, невысокий пьедестал. Человеку мало надо, лишь бы дома кто-то ждал.